Почнемо з Кубку України. Ну, це те е, це наша наш біль сьогодні. Ну, я маю е, говорю про вболівальників і Динамо і Шахтаря. Артеме, добрий вечір. Добрий вам вечір. Ну, Я так розумію, що змістом е, з'ясували це Полтава, і е, я так розумію, що правоохоронці МВС так і не дає згоди на те, щоб вболівальники були на трибунах полтавського стадіону. Беда нашей страны, мне кажется, не только в футболе, а вообще всего безобразия, которое происходит у нас сейчас, еще и в отсутствии людей, которые готовы принимать на себя ответственность. Я надеюсь, что ничего по-настоящему плохого за этим не стоит, потому что обвинения звучали разные. Я по-прежнему считаю финал национального кубка, проходящий без зрителей, национальным позором и унижением, то есть делом уже политическим и очень здорово выхлестывающим за рамки чисто футбола. Тем не менее, все-таки готов как аргумент принять то, что это всего лишь обыкновенная наша, вот, ну, как бы чего ни вышли из-м вот, есть такой бюрократический термин. И, к сожалению, МВД с Федерацией футбола сыграли в пинг-понг, который позволил просто-напросто превратить финал национального кубка в порнографию. Еще два дня есть на то, чтобы исправить эту ситуацию. Ну, уже как-то не очень верится. Артема, тобто, в принципі, все залежить від керівництва Міністерства внутрішніх справ, щоб воно дало згоду і пообіцяло безпеку, гарантувало безпеку глядачам. Понімаєте, сейчас прийнято рішення о том, що зрителей не будет. Завтра «Ультрас» планируют протестовать, планируют пикетировать Федерацию футбола. Но в любом случае, вы поймите, запустить зрителей на стадионы требует определенных подготовительных мероприятий. Как-то определенного количества сотрудников МВД и напечатанных билетов, и количество стюардов и так далее. Разумеется, проще всего взять вот это изделие. Хотя я не понимаю, зачем тогда нужно выезжать в Полтаву. То есть ради чего, если без, без зрителей проводить. Я очень опасаюсь, чтобы вокруг стадиона не возникла, ну, на, скажем так, мягкая напряженность, потому что болельщики, безусловно, болельщики, безусловно хотят попасть на стадион. І я хочу, ну якось журналістка і сіло по акредитації пройду. Я в цьому імі определенної певне чисто. Артем, два ще запитання но ну, одне коротше, інше можете довше відповісти. Як вплине все ж таки гра запорожніх трибун на результат? Чи може воно вплинути яким чином? Ну і друге питання: сьогодні річниця смерті Валерія Васильовича. Ну, поховання Валерія Васильовича Лобановського все ж таки ну його значення для українського футболу. Це питання вічного. Я так розумію, що ви як людина, яка дуже добре його знала. Можно на это по-новому щоразу. раз. Мне очень жаль, что лишь двое из членов исполкома проголосовали против вот этого безобразного решения проводить финал без зрителей. Хотя не знаю, что они имели в виду. Насколько я знаю, как минимум я... Я... львовянин Ярослав Грасьо проголосовал за то, чтобы матч игрался во Львове и со зрителями. Это было гораздо более логичное решение. Я, в принципе, был сторонником Киева, потому что ну, в любой напряженной ситуации, я считаю, столица должна принимать на себя ответственность и вот таким вот образом разруливать ситуации. Я предлагаю болельщикам продолжать протестовать. Я, конечно, ну, не вправе призывать каким-то массовым акциям протеста и нарушению общественного порядка. Давайте использовать все законные способы, чтобы док доказывать свою точку зрения. Потому что я, честно говоря, еще не встречал ни одного человека, который представил бы мне невнятные сколько-нибудь объяснения о том, почему матчи такого ранга должны проходить без зрителей. И между прочим, это касается последнего тура чемпионата Украины, которому В тому числі в прем'єр-лігі, в тому числі в остальних ліках, тоже грати без бізнесів именно по той як би чого не вийшло. Поло сьогодні чергова сумна річниця Валерія Лобановського зня його смерті. Скажіть, будь ласка, ну чи ми маємо шанс на те, щоб з'явиться тренер такого рівня приблизно, хоча б в Києві, що для цього потрібно? в наших тренерах увидеть нового Валерия Васильевича Лобановского. Он великий тренер, он совершил великое, возможно, еще долго-долго никому не удастся его превзойти, но он был, ну, скажем так, вот, человеком из той эпохи. Из той эпохи. Как, я думаю, что сейчас должен прийти какой-то новый тренер. И не нужно рассматривать в нем черты того величия, нужно искать величие новое. А главное, возвращать привычку побеждать. Дуже дякую вам, Артеме. Завтра ми ще поговоримо про финал Лиги Європи.